больше слез. Цель изучить состояние воды, обогатить кругозор, развить исследования, понять, как вода меняется в природе. Исходы природы состояние воды, изменение температуры, вода меняется ее состояние. Твердая конфликта предлагаемая. Актуальность. Сегодня природа изучает все состояния воды. Любовь красивыми волосами, купается в этом городе, земной братский. Необходимо разобраться, как одной самой вода бывает всплывает. Собрать информацию, провести опыты, реально показать и охватить главное состояние. Провести проведенные опыты, окружающим миром. Папа взял мне пока, горячо мне стал. Папа тебе какая, оставил вперед какая. Куда ты делаешь, папа мне сказал. Это твердое состояние воды. Изменение температуры превращается в воду. Сейчас мы покажем, как что такое лес и как он выглядит. Он еще стеклянный.
Не трогаем. Что происходит со льдом? Тает, правильно. Попробуйте водичку. Попробуйте водичку. Можно понюхать ее. Пахнет чем-нибудь водичка? Нет. Что мы с тобой делаем? Переливаем воду на газовую горелку. И продолжаем. Продолжаем нагревать. Смотрим. Что же происходит у нас с нашей водичкой? Она урчит. Она не урчит. Она что делает? Закипает водичка. Смотрим на наш опыт. Что происходит с вами? Закипает. Андрюша все расскажет. Да, испаряется. Превращается в пар. Что с парой сделалось? Что у нас за секунду произошло? Вода испаряется. Испарилась. Вот, иди, покажи. Можно рисовать. Так происходит круговорот воды, испаряется и превращается в пар, а пар поднимается высоко в небо, и там превращается пар в облако. А потом облако. А потом облако охлаждает, на землю падает снегом или дождем. Круговорот воды в природе. Вывод. Что такое вода? Это струйка, скажем. Это волны, что на морях, океанах. Да, бывает вода в состоянии разном. Жидком, твердым, даже газообразным. Мы не видим ее или не замечаем. Но когда ее нет, тяжело ощущать. Берегите воду. Дожди, туманы, росы, лед. Нам всем нужна вода. Такой ее круговорот в природе навсегда. Спасибо всем за внимание. Это была моя презентация.